врагом боролись все. И те, кто воевал, и работники тыла. Женщины и дети заменили мужей и отцов у станков. Работа не прекращалась ни на один день. Все это делалось во имя победы. Сколько лет, как конец войне. Но возможно ли сердцу забыть? Память помнит с годами вдвойне, как хотелось любить и жить. Шли детишки к военным станкам, голос был их не весел, не звонок. Эта смена шагала отцам со слезами от похоронок. Собирали в талу автомат, не играли с по-детски прикладом. Каждый был из них храбрый солдат, а война непростительным адом. Голова их белым-бела, уже в детство вложились седины. Вот такую война была для детей, поднимавших руины. На улице полночь, свеча догорает, высокие звезды видны. Ты пишешь письмо мне, моя дорогая, в пылающий адрес войны. Теплее на фронте от ласковых писем. Читаешь за каждой строкой, любимую видишь. И родину слышишь, как голос за тонкой стеной. Березы слышен, не весном цветной, желтый лист, старинный вальс, осенний звон и кроет гармонист. Вздыхая, слушают басы, и словно забытье сидят и слушают бойцы, товарищи. Этот вальс осенним днем один, мы вокруг. Под этот вальс в раю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы отчей других свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет. Своей припомнить ту весну, и каждый снова как не идет через войну. Пусть свет и радость прежних дней нам светит в трудный час, а коль придется в землю лечь, так это ж только раз. Ну да, смерть в огне, в пыли, бойца не устрашит. И что похоже на того, пусть каждый совершит. Так что ж, друзья, хоть наша рота будет столь крепка, пусть наше сердце не замрет, не задрожит рука. Вперед, за все, чем жили мы вчера, за все, что завтра ждем. Вперед, слыша, невесом слетает желтый лист, старинный вальс, осенний стук и кровь гармонист. Я слушаю